3 месяца назад я развелась с мужем. С родителями жить не хотела и переехала на съемную квартиру, потому как не хотела выслушивать от отца и матери причитания и всякого рода соболезнования. Квартиру сняла неподалеку от работы, через знакомых. Первое время все шло более-менее сносно. Но потом мой экс-супруг начал с меня требовать деньги, которые якобы потратил на меня. Не знаю, как он высчитал, но сумма получилась кругленькая. В общем, начал он меня донимать. Звонил мне на работу, встречал меня, даже звонил моим родителям и жаловался. Как-то заявился ко мне на работу и учинил скандал. Это продолжалось в течение месяца. У меня начался психоз. Я боялся выйти из дома. Взяла на работе отпуск за свой счет. Выходить из дома за продуктами старалась ночью в соседний круглосуточный супермаркет. Меня начало мучить бессонница, никакие успокоительные не помогали. Так больше не могло продолжаться, просыпаясь после непродолжительного сна, похожего на падение в пропасть, с последующим выныриванием из нее, как на тарзанке. Мне не хотелось жить, и чтобы встать с кровати, мне приходилось мысленно себя уговаривать. Все закончилось вдруг и сразу. Однажды, засыпая под утро, я услышал какое-то шуршание и всхлипы. Они раздавались со стороны письменного стола. Этот письменный стол, покрытый темно-зеленым сукном, принадлежал еще деду хозяйки квартиры. Считался антиквариатом, хотя она давно хотела от него избавиться. Но чтобы вынести его из квартиры, потребовалось бы распиливать его начисти. Такой огромный и тяжелый он был. С двух сторон стола располагалось по 2 большие тумбы, в которых лежали старые книги и еще какая-то ерунда, на которую хозяйки не дошли руки, чтобы перебрать и выбросить. Так вот, звуки доносились как раз из одной из этих тумб. Сразу вспомнились рассказы про домовых чертей и призраков. Тогда я решила, что совсем схожу с ума. Хотя помню, пронеслась мысль: если она меня убьет, мне от этого только легче станет. Странно, но эта мысль меня успокоила, и я заснула. Следующий день прошел как все предыдущие. Конечно же, я пересмотрел все тумбы в столе, но ничего кроме старого хлама там не обнаружила. Оставалась неделя, и мне надо было выходить на работу. При этой мысли я хотела умереть. Представив, что мой опять бывший начнет свое преследование, хотя мой отец сказал мне, что вроде бы решил с ним все материальные проблемы, но я знала, что просто так он от меня не отстанет. Как всегда, я от дури смотрела телевизор, лишь бы отвлечь свои мысли. Ближе к утру, выключив свет и телевизор, я стала пытаться уснуть. Опять послышалось сопение и шорох из тумбы. Хоть кто-то или что-то рядом, подумал я, и при этой мысли мне стало теплее. До сих пор не понимаю, почему я его тогда не боялась. В общем, я уснула и выспалась в ту ночь, чего давно со мной не случалось. На следующий вечер я уже ждала эти звуки, даже легла спать раньше обычного. Засыпая, я услышал шорох и скрип открывающей двери тумбы стола. Мне не было страшно. Послышалось шлеп, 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 как будто переставляла лапы и подпрыгивая большая жаба. Шлепки этих лап меня успокоили, и я сладко уснула. Вскоре это существо из шкафа стало спокойно скакать по комнате и даже прикасаться ко мне, когда я сплю. Я чувствовала это сквозь сон. Мало того, в конце недели, выходя поздно вечером в магазин, я поняла, что она вышла за мной из квартиры и спокойненько шлепает сзади. Тогда в первый раз меня это позабавило. Я даже говорил с ним в полголоса, мол, теперь я ничего не боюсь, раз у меня такой провожатый. Оглядывалась, конечно, но никого позади себя не видела. Рядом с этим существом я себя почувствовала намного увереннее. Кстати, сказать от меня почему-то люди шарахаться стали. Даже в магазине очередь в кассу за мной никто не занимал. Пытались, но как будто их что-то отталкивало. В транспорте, это когда я уже стал ездить на работу, всегда для меня находилось свободное место. Даже при полном забитом салоне. Да один раз бывший муж ждал меня перед работой. Ринулся с искаженной злостью лицом ко мне и тут же отпрянул. Удивленно посмотрев мне в глаза, что он там увидел, я не знаю, да и не у кого больше спросить. Что на следующий день он разбился в машине, которую отдал ему мой отец, чтобы отстал от меня. Вроде бы все стало налаживаться. Только вот в последнее время мой спутник ходит за мной по пятам и стал ночью ложиться мне в ноги и до утра спать со мной. С каждой ночью он становится больше и тяжелее. Утром я просыпаюсь с затекшими ногами, а он забирается на меня все выше и выше. Я опять боюсь спать. Пыталась ночью бодрствовать и отсыпаться днем, но день, как оказалось, моего спутника ничем не смущает. Я не знаю, что теперь мне с этим делать. Правду говорят, что за все приходится платить.
Какую плату мне потребует это существо? Я даже не хочу об этом думать.